Всем привет, ребята! В этом видео я вам покажу, как построить камин. И напишите в комментарии, какие постройки вы бы хотели, чтобы я построил. Давайте начнем. Вот и все предметы, которые понадобятся вам для постройки камина. Берем песок душ и ставим их в землю. Потом по бокам 2 блока. Берем кирпичные ступени и ставим их по бокам. Посередине блок. Кирпичный блок. Берем опять ступеньки и ставим их по бокам. Посередине кирпичный блок, а наверху кирпичную ступеньку. Берем кирпичный блок и делаем высоту в 3 блока, трубу. И ставим плиту из гладкого камня. И поджигаем. Вот и построил камин. Кому понравилось видео, поставьте лайки. Всем пока.